Друзья, привет! Вы на моем канале Маргарита. Ребятки, не забывайте про опцию «Супер спасибо» и заказываем треки на любимых исполнителей. Также, ребятки, подписывайтесь на мой игровой телеграм-канал. Так, ребятушки, слушаем Егорика Крида. «Ветер перемен». Какое-то название интересное. «Ветер перемен». Эта песня была давно еще. Вот мое детство. Была песня вот «Ветер перемен». Вот сейчас я послушаю, ребятки. Есть ли моменты, вот эти вот моменты? Это во времена батлов они снимали. Мы посмотрим. Мне так лень писать эти строки, но вроде бы надо сдавать на next. Ну, молодец, молодец. Мне, оказывается, нравятся вот эти вот рэпы, да, когда читают. Вот здесь как рэп, да, получается? Еще пока не знаю, но мне нравится. Я вообще влюблена в рэпы, батлы. Влюблена. С мобилем мы сейчас токси. Это не мое дело, но сядь за текст, окей. Я буду трахаться с этим, но так бесит тема про ветер, бро. Я по числу не встретил, но я был звезда, не рэпер. Пока судьи меня душат, я с их подругами душу. Дважды я не пойду в ту же. В этом и есть моя трушность. Каждый мой фук это бэнгер. Детка меня хотят деньги. Можно как в школе, поверь мне. Похуй на ваши оценки. Сегодня лечу на концерт. Завтра ебу снова тренды. Тебе не занять мое место. Мой голос строго на первом. Я тут звезда, будто нервы. Выйди, прости, я неверный. В карманах бумага в стерлингов. Быстро бегу под стены. Ребятки, очень нравится. Очень. Я люблю, ребятки, рэп. Люблю, обожаю. Девка, шторит она пошлая смолей. Закроем с ней шторы под пошлую моли. На ней серебро, как прошлое моли. Весишь мутный дом, как смоли. Надел костюм, новый Джеймс Бонд. Делаю ветер, а это не понт. Поход ресторан, ваш призовой фонд. Потратил за час, что ты купишь за год. Сука, так хочет мой спад, сука, так хочет мой клаб. Сука, не хочет назад, пары секунд и под ним водопад. Плаваю там, не надев акваланг. Я хоп, меня зовет, хоп, я вышел в доске. Судьи ставят 5, выиграл налегке. Они так ждали мой трек на батл. Меня так хочет рэп-игра, но этой девушки нет у меня. Судьи парень не я. Трэп, папа, трэп, я не с мамой трэп. Рэпер не плачет, даже не знал. Ребятки, ну шикарно. Еще раз скажу, повторюсь. Хорошо читал, мне нравится. Музыка по ним мне понравилась. Знаете, ребятки, настроение подняло. Понравилось мне, ребятки. И мне нравится, как он читает рэп. Но это пока еще, знаете, вот... Ну, такой трек, да, вот там нет такого быстрого прочтения, да, ребятки? Ну, это такая песня, да? Мне очень понравилось. С удовольствием послушала, ребятки. Танцевать можно, во-первых. Настроение подняло. Цвет очень красивый, да? Клип красивый. Клип очень красивый. Девочки красивые. Ну, самый симпатичный мальчик, ребятки. Ну, мне очень понравилось. С удовольствием послушала и с удовольствием бэк делала. И клипы бросала. Немножко, конечно, но бросала, ребятки, пробовала. Молодец, ну, хорошо получилось. наверное, да, ребятки? Ребят, с удовольствием послушала. Спасибо большое, ребятки, спасибо. Пока, мои хорошенькие.